Здравствуйте! Сегодня я отвечаю на ваши вопросы. Можно ли при высоком давлении делать кровопускание? Это варварский метод снижения давления. Оно будет снижаться, но кровопускание не лечит гипертонию. И к тому же оно может привести к анемии и также к другим сложным проблемам. Может ли храп вызывать повышение давления? Если храп сопровождается остановками дыхания, значит происходит нехватка кислорода и организм испытывает стресс. Из-за этого может повышаться давление, особенно в ночные и утренние часы. Высокие триглицериды – это опасно? Да. Высокие триглицериды – это риск инсульта, инфаркта и панкреатита. Если у вас остались еще вопросы, вы можете задать мне личные сообщения.